Итак, добрый день, уважаемые подписчики, добрый день, уважаемые просмотрщики YouTube канала. Сейчас включу больше режим дворников. Значит, решил снять такое вот видео по поводу воя, гула или как там кто называет, механической коробки переключения передач автомобиля Lada Granta. Это восьмиклапанный двигатель а-ля девяточный, ну, модернизированный немножко. Значит, коробка здесь тоже а-ля девяточная. Ну, как, не знаю, кто хвалит, кто не хвалит. Говорят, повела себя хорошо при покупке. Вот, Гранты кто-то, я видел, на сайтах писали. Вот, значит, по поводу гула. Ну, что я хочу сказать. Вот скорость у меня где-то, ну, сколько? 90 километров в час, сильно я так не разгонялся, ну, 2500 оборотов, вот, пятая передача стоит, вон, пятая, ну, видно в каком положении, на такой скорости, значит, ну, по-моему, до замены масла у меня в коробке переключения передач, она выла чуть-чуть, ну, может сильнее, сейчас может, ну, если только чуть-чуть. Мне кажется, резина моя воет, наша белшиновская, больше шума издает. Сейчас я вот окно я закрою. Ну вот, не знаю. Я лично так сильно коробки не ощущаю. У меня в Ланосе до этого она выла намного сильнее. Вот, намного сильнее. То есть, ну, чтобы так четко гул коробки я не ощущаю. По-моему, вот больше шум резины слышен. Шум резины. Вот, погода, кстати, ужасная, не знаю. Планировал сегодня замену ГРМа в Ланосе, ну, наверное, отменяется. Минимум до завтра, максимум еще на пару недель отложу, что следующие выходные я не смогу. Вот, ну вот такое вот видео решил снять. Ну вот, сейчас могу, я на пятой передаче еду, давайте еще сброшу. Вот сейчас выжму сцепление, вот, не знаю, вот как гудели шины, так и гудят, ну, резиново. То есть вот опять отпускаю сцепление. Вот, слышен шум, ну, не знаю, может, если только, ну, чуть-чуть коробки. Вот, показываю сейчас на тахометр, вот, нажимаю сцепление, видите, обороты упали. Не знаю, я такого сильно гула, ну, понятно, сейчас она и не работает, вот включаю опять. Вот. То есть, получается, когда у меня в Ланосе она гудела сильнее, когда сцепление выжимаешь, она гул перестал. Там конкретно коробка гудела украинская. Вот, сейчас еще раз попробуем. Наберем до сотни. Ну, не знаю, я чтобы такого резкого гула не ощущаю. Набираем до сотни. Так, отпускаем. Опять отпускаю сцепление. Ну, если только чуть-чуть. Вот. Ну, в общем, как-то так вот. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, кому понравилось, кому было полезно. Еще планирую много интересных и познавательных видео по ремонту и обслуживанию. Вот. Как-то так. До следующего видео.